Владелец 140-го Мерседеса. Мы привезли для вас двигатель с Японии с пробегом 120 тысяч километров. Мотор с индексом М119, снят с кабана последнего года. Машина ввезена с Японии с оценкой 4 балла. Покупая у нас двигатель, вы получаете гарантию в 2 недели. Отправим в любую точку с гарантией за сохранность вашей запчасти.